Убить! Пиздец, да? Да, прям четко залетело, видел? Так он вот, я убил, так он, сука, пробежал нас и не успел нас, блядь. Так прикинь, так это ж не граната была, это какая-то хуйта, по-моему, типа этого, с подсольника. Да? Да, она пролетела прям далеко. А не просто так, я видел, когда она через ветку летела. У тебя еще вон сколько, блин? Ну смотри, стоят типа. Они все мертвые, пока не говорят. Нет, ну он просто хотел взять этих патронов. Взял, зарядился, но стрелять не хочет. Патроны как не хотят. Смотри, дверь простреливает. Граната! Близко. Мы закрыли. Они за колесами больше не появятся. Поняли, последовали. Кусок телевизора. Дым пошел. Нет, дым был какая-то граната. Вернись. Вон они справа! Справа подходят, стоят.
стоит. Вон, да, прям правильно лупишь. Ниже, ниже. Не-не-не-не-не. По полю. Не, я бы жахнул. Можно. Ради одного утравить. Ну да, ради одного как-то жалко. Надо на толпу, во-первых, во-вторых. Да, 10 минут, ребята, готовьтесь. Он раскатывал торчит. Возле стены. Не дожидается. Мне кажется, вправо входит, да? Нет, слева вот. А, не достанешь далеко. А, за теми? Да, да. Потому что большой стеной колес. Одиночные колеса за большой стеной, да? Он за стеной колес. Что говоришь? Есть, снял. Ха-ха-ха. Да. Сейчас он выйдет. Слева который? Вон он ушел, все, ушел. Есть. Кивни вниз, граника. Да, блядь, смысл? А вон еще двое. Нихера, там походу кто-то Рэмбо, блядь, сидит. Уже сколько раз. А, вон он. Вон. О, пошел один. Еле ушел. Смотри, уходи, простреливай. Уйди с двери. С двери отойдите, туда простреливается прям четко. Знаю, может, ради боевича хоть иногда постреливать будет. Блядь, как-то он так интересно подходит, сука, да? Вот там, вот этим кольцом сидит. Смотри, сейчас у нас это, справа там никто не обходит, там наши есть. Ребят, там справа никто не обходит. Опа, передай. За колесами там сидят. Простреливает. Вова, давай с этого окна поработай по ним. Отойди с того окна, только отойди. Перебеги, давай. Ага, есть. Слева еще один. Выглядывает. Один пан.
взял, молодец. Фух.